І приступаємо. Це будівля пам'ятка архітектури, і ми надзвичайно велику кількість роботи вже зробили. Але за графіком йдемо і зробимо все, щоб двері філармонії були відкриті для харків'ян у 2019 році. Цю будівлю обіцяли 10 років харків'янам. А ми за два роки завершимо будівництво, і це буде одна з найкращих. Філармонії в Україні 2016-го вже відкрита найсучасніший органний зал. Маємо потужну підтримку президента України, Кабінету міністрів України. І вже на початку 2019 року будемо запрошувати харків'ян на концерти до великої зали філармонії на 770 місць, а також до камерної зали на 100 місць. Таким чином, комплекс філармонії буде містити три функціональні зали загальної кількості майже на півтори тисячі місць і буде відкрита для кожного поціновуючого мистецтва. Мы все равно вот в данный момент идет монтаж металлоконструкции исторического зала фойе, который за мной находится. И вот в этом месте, где мы стоим, будет основной вестибюль. В большом зале идет работа по монтажу лепнины. Мы готовимся в ближайшее время выйти на завершающий этап этой работы. После этого мы приступим к покраске. Покраска будет сложная. Это будет там с элементами золота. Дальше перейдем на сцену. Будем монтировать планшет сцены. Ну и так далее. Будем завершать отделочные работы. Проект уникальный. Такого нету как в Украине. И все это реставрируется будет в оригинальном виде, как оно было Изначально, ну, сложности в мелочах, в деликатности работы. Ну, как бы, ну, это не сложность, это такой, такая работа. Просто. Видите, зал такой, как он был в 19 веке, нам, нас будет распирать гордость за этот зал. Мы увидим там около 30 гербов старых города Харьков. На этом гербе жезл Кадуцея и рог изобилия, вот. но самое удивительное еще там будет то, чего тоже я не видел ни в одном филармоническом зале. У нас будет, во-первых, там сохранена яма, как она была когда-то оркестровая, она будет иметь три уровня, но самое важное, что там будет, и чем мы уже сегодня можем гордиться, это будет только в нашем зале. Это будет ракушка, специально созданная для акустики которая позволит нам не так, как вот в других театральных залах, если и там, где есть кулисы, использовать нужно микрофоны, когда артисты выступают на сцену. У нас этого не будет благодаря именно этой ракушке, которая фокусирует звук, все лучшее, что в нем есть, и посылает всем нашим дорогим слушателям, и они наслаждаются этим красивым звуком. То есть это то, чем тоже мы будем гордиться, и несмотря на все сложности, которые есть у нас сегодня. Да, все-таки стройка продолжается, стройка идет. И это одна из самых больших и единственная, может быть, грандиозная такая стройка в области культуры вообще в стране. Поддержка есть, поддержка большая. Я знаю точно, что губернатор держит руку на пульсе. Вот здесь уже была она не один раз, и думаю, что и сейчас. Юлия Александровна довольна тем, что происходит здесь, и мы чувствуем заботу и строителей, и управления капитального строительства, обладминистрации, администрации, архитекторов, так что мы таки, под, находимся под э, всеобщим вниманием.